Отдыхают кони. Кушают. Летят. Мажорите. Да. Деньгами пахнет. Вот, сейчас будет опасно идти. Но как бы я не сука. Можно в шахматы поиграть. Ребята, вот из всех людей там вышло еще перед нами целый автобус. Сошло с маршрута только мы четверо. Но, по-моему, это офигенно. Не знаю, на моей гнилой камере видно или нет, но тут вот эти штуки как отдельные стеклышки. Хотя тут есть тропинка, значит, кто-то ходил. Ну как вам? По-моему прекрасно. Это прям вот такие делишки. Жаль, что я не стоп-камерой. Но не топ-камеры решают. Послушайся. зашел в глупе на двух камушках стою. Вот тут еще лучше. Там все делают привалы. И вот. Там на реке я узнал, что я был прямо на границе Словакии по той речке. Вот она там внизу идет граница. Слов... Гоночки, он их обогнал конце ждет приз 10 злотых. Вот. То, что меня ограничивает от это... падения вниз. Сколько вот этого вот, фигня? Это кажется 1741. Она прям под этим. На моей камере, конечно, не видно, вот этот голубой лед очень крутой. И... водопадик и горное озеро. А там его почти не видно за льдом, вот там вот лед. На шум слышен. Вот, мы могли бы свернуть туда, но в долину пойти, но нет, нам нужно озеро. Вот, когда тебя везут наверх, потому что ты маленький. Жжи. Песенку поят польскую. Оп. Я снял кадр. Так всегда случайно получается, интересные кадры. Лайки вперед. Прямо между гор застряли. Озеро. Ну вот это, короче, русский ока. Это вот черный став. Вообще вся вот эта гора называется? Нет, это озеро еще одно. Маленькое. А, будет меньше. Mm -hmm. А вот это вот самое все какое больше. Вот, Так. Вот. Okay. Все, я пошел вниз на озеро. Пока. А то в горы ходили? Вы? Что? В горы ходили? Ну. Я кто по-польску называешь? Там. Раки. Раки? Стоим на входе, как дубила. Все нас прошу, прошу, дайте пройти. На Чтобы за... В общем, нашли лавочку, и сели. Хорошо фоточки обрабатывают и греются ножки. Оп. Разгон. Не, дети не понимают, что их снимают. За брешником совсем новый вид. Вот. Чистят дорогу. И джипик. Сохранись, Озеро пока, нас ничего не связывало. Вот, я буду снимать, как я ухожу. Красивые и умные парни не оборачиваются на взрыв, поэтому я оберну. О, челики! Так рады, что покидаешь что ж под. Забыл, как разговаривать. Подбежали. И смотрим, сколько нам. Нам долго, короче, Да, вот, обратите внимание, мороженое. Можно есть, но тут ходили просто люди мы еще ниже там в общем не снимал потому что надо было быстро идти могла быть лавина ладно шучу сегодня первый уровень опасности то есть никакой там вот лавину бьешь и ничего не происходит Оп. многие остановились тут фоткать потому что очень красивый пейзаж, кончики гор солнцем освещены все двигаемся встретил челиков русскоязычных. Да, да. Страхово. А, Родина. Не громких... Топ спуск. Вот бегут. Физичка. Я раз 6 Чуть не упал. Yeah, sorry, sorry. Oh, уже последний такой спуск. Это типа, если хочешь сократить, <laughs> рискуешь жизнью. Вот. Мы решили сойти с дороги, уже ночь, чтобы взять камушек с собой. Все, у меня кончается память. Вот такой маленький,